Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс.ФМ. Хотел бы начать с попытки номер 5, как пелось в песне бывшей группы украинской Виагры. Стив Витков, спецпредставитель Трампа по Ближнему Востоку, должен быть на этих выходных прошлых прилететь в Москву, но не долетел. А потом уже в разговоре с журналистами Дональд Трамп сказал, что он все-таки прилетит к Путину 7 числа за день до ультиматума. И что здесь самое главное, если прислушиваться к Трампу, а это нужно делать очень осторожно. Якобы Москва сама запросила эту встречу и сама пригласила представителя Трампа, чтобы что-то, может быть, предложить, переговорить. Как вы считаете, вот это будущая поездка, насколько она важна и насколько она отличается от других встреч США и России? Ну, прежде всего, я не знаю, сама ли Россия запросила. Кстати, это вполне возможно, потому что Стив Витков – это один из самых удобных переговорщиков для России. То есть это такой решала, примерно симметричный Кириллу Дмитриеву, который, так сказать, вот в России есть Кирилл Дмитриев, такой решала, который каждый раз пытается что-то интересное, вкусненькое предложить своим оппонентам, ну и себя не оставит тоже в накладе. Но в Соединенных Штатах Америки есть такой Стив Витков. Это два человека, которые находят общий язык и между собой, и со своими партнерами, и в основном говорят не о проблемах там, прав человека, не о проблемах войны и мира, а о деньгах. И это очень удобная тональность для России. Поэтому, да, безусловно, это идеальный переговорщик для Путина. Он несколько раз встречался с Путиным, и каждый раз они говорили о чем угодно, но не о там, проблемах того, что происходит в Украине, в основном о том, какие можно еще сделки совершать. То есть любимое слово Трампа «сделка», в данном случае она у Виткофа просто-напросто... То есть это человек сделки. И скорее всего, разговор пойдет именно о возможности заключить какую-то сделку. Что предложат? Я совершенно не готов там, предсказывать содержание этого разговора, но, видимо, Витков с Путиным будут каким-то образом пытаться договориться о том, как все-таки, так сказать, Путин явно будет продолжать войну, это не обсуждается, это не вопрос предположения, а вопрос факта. Я думаю, что сейчас мало кто, даже среди самых отъявленных оптимистов, считает, что вот 8 числа Путин прекратит войну в ответ на ультиматум Трампа. Нет, этого не произойдет. Мало того, как известно, практически ни одна из стран, против которых был направлен ультиматум Трампа, ни одна из стран не согласилась прекратить покупать товары и продукты у России. Так что ультиматум Трампа, он, в общем-то, повис в воздухе. Вот. Так что Путин не прекратит войну, она будет продолжаться. Ну, а с Виткофом будут обсуждаться вопросы, каким образом все-таки, так сказать, снова восстановить отношения с Трампом. Я думаю, что Путин очень заинтересован в том, чтобы Трамп еще раз ему позвонил, возможно, встретился. То есть Путин заинтересован в том, чтобы Трамп переориентировался, чтобы он перестал продавать Украине оружие и чтобы он вновь восстановил, так сказать, свои вот эти вот попытки договориться с Путиным. Удастся или нет, не знаю, но, по крайней мере, визит Виткофа – это движение именно в этом направлении, в направлении смягчения риторики Трампа, в направлении восстановления вот этих вот доверительных отношений. Иногда их называют таким странным словом «химия» между двумя немолодыми мужчинами. Хотя она действительно присутствовала. Так что визит Виткофа – это, с моей точки зрения, движение в плохую для Украины, для всего мира сторону. Да, Игорь Александрович, хотел бы также вас спросить о риторике. Она изменилась с Трампом, но Трамп и риторика, мы не раз с вами говорили, да, это только слова, нужно смотреть на действия. Но окружение Трампа, которое не так сильно разбрасывается словами,
серьезно ужесточила свои высказывания. Вот я просто зацитирую представителя Соединенных Штатов Америки в НАТО. Он сказал следующее, зовут его Виттекер, цитирую, он сказал это в интервью телеканалу Newsmax. Невозможно залезть в голову Путина, потому что она больная, извращенная и, вероятно, нелогична. Но, знаете, я полагаю, он не хотел бы тягаться с самой мощной армией в мире, которой является Соединенные Штаты Америки. Он это второе фактически его высказывание за последнюю неделю. Он также жестоко высказывался о Китае и Индии. Ну и вот в светле последних новостей, как вы считаете, вот тот дедлайн, который огласил Трамп, который оканчивается 8 августа, можно ли предполагать, что именно по Индии попробует Соединенные Штаты Америки ударить, поднять пошлины, чтобы попытаться склонить Индию, которая покупает треть, даже половину морского экспорта нефти России, чтобы она покупала в других странах? Вот давайте просто исходить из того, что этот удар, который Трамп пытается нанести, размахивая вот этим вот дубиной дедлайна своему, тарифной дубиной, он адресован в основном 3 странам: Китаю, Индии и Бразилии. Значит, Индия здесь, ну, пожалуй, самое слабое звено, потому что из этой страны издаются самые разные звуки. С одной стороны, представители правительства Индии, не названные, правда, в интервью целому ряду западных изданий, заявляют о том, что нет, мы не поддадимся на это давление, ну и, кроме всего прочего, нам нечем заменить российскую нефть. Эксперты, с которыми я беседовал, и наверняка вы тоже беседовали на своем канале, в общем-то, в основном считают, что российскую нефть по крайней мере, быстро заменить нечем. Но есть и высказывания о том, что из индийских источников, что они будут пытаться найти такие варианты замены. Предположить, что это произойдет быстро, невозможно. Предположить, что Индия согласится, так сказать, остаться без энергоносителей, потому что откажется от российской нефти и не найдет быстро замены, тоже невозможно. Поэтому возможно, что начнется длительный процесс поиска альтернативы. Возможно. Но быстро это не скажется на экономике России, это не будет какой-то быстрый удар по российским доходам. Так что вот Индия – это, пожалуй, наиболее сложная ситуация. Но и даже в этом случае какой-то быстрой реакции на то, что вот 8 числа наступит вот этот самый дедлайн и произойдет что-то сразу, нет, этого не будет. Ну, а что касается Бразилии, то там четко президент Бразилии Лула да Силва заявил о том, что нет, мы суверенная страна, с нами языком давления разговаривать невозможно, и будем искать другого торгового партнера. То есть Бразилия не перестанет покупать российскую нефть. Ну, и не говоря уже о Китае, который на тарифную войну Трампа отвечает однозначно такой же тарифной войной. Поэтому, если все-таки в целом говорить об эффективности вот этой тарифной дубины Трампа, то складывается устойчивое ощущение, что эта дубина сделана из бумаги. Ну, в лучшем случае из картона. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП. У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це. Если говорить о другой стороне
партнеров Украины – это Европа, европейский континент. Игорь Александрович, в последнее время, ну, так браво начинали Франция и Британия, ну и, конечно же, Германия. Я вспоминаю май месяц, коалиция решимых, собирались в Киеве, очень много было ультиматумов, а сейчас все. Нету ни духа, ни слуха. А где же вот коалиция? А что они решают? А где они встречаются? Почему так легко разваливаются партнеры, пытаясь сделать союз в Европе? Ну, я бы все-таки не, так сказать, ну, что называется, не махал на них рукой. Европа, давайте все-таки вернемся к фактам. Европа покупает у Соединенных Штатов Америки оружие для Украины. И вот те самые патриоты, я не знаю, какое количество, потому что сейчас уже и Европа, и Соединенные Штаты Америки, и Украина отказались от этой политики открытости, когда каждый снаряд, который поступает в Украину, он, так сказать, вот предъявляется. Вот мы купили, вот вам столько-то хаймерсов, столько-то ракет и так далее. Нет, сейчас это уже не говорится открыто. Но известно, что процесс пошел. Итак, первое. Европа покупает за свои деньги оружие у Трампа. И это факт. Да, поэтому, так сказать, вот вам, пожалуйста, одно проявление вот того, что коалиция не развалилась. Второе. Европа передает деньги Украине напрямую. Там постоянно мы видим и слышим, что то Европейский Союз в целом, как сообщество, передал какую-то сумму, то отдельные какие-то страны передают. Вот, то есть, на самом деле, это тоже работает. Не стоит об этом забывать. Наконец, европейские страны по отдельности передают то одна, то другая какое-то оружие. Чехия, президент Чехии реализовал все-таки свою вот эту вот снарядную инициативу, и 1 миллион снарядов, в общем-то, оказался на вооружении у украинской армии. Так что процесс идет. Другой вопрос, что главное здесь это серьезный разрыв между намерением и военным потенциалом Европы. Европа долгие годы была под американским зонтиком и не развивала свой военно-промышленный комплекс. Сейчас пошел процесс, когда действительно европейские страны пытаются довести свою долю военных расходов до 5%. Европейские страны пытаются нарастить свой военный потенциал, но это быстро не получается. Поэтому вот здесь происходит некоторая заминка. Так что я бы не стал списывать Европу со счетов. Она была, есть и продолжает оставаться основным военным партнером Украины. Да, партнер не очень быстрый, не очень могучий, но зато, как мне кажется, достаточно надежный. Игорь Александрович, если говорить об Азербайджане, последние новости опять оттуда, с этого региона, они не дружелюбны, скажем так, для России, потому что продолжаются депортации, продолжаются... Вот Крокус-Сити, там тоже собственник азербайджанец, он улетел, но я не знаю, можно ли сюда эту историю приплетать, но все же, вот СМИ, агентство ТАСС, я так понимаю, намеренно называла города Карабаха именно топонимы Армении, на что официальный Баку сказала извиниться. Они не извинились, но статью поменяли. И вот последние новости, правда, это неофициально, это СМИ передают, что якобы Баку может быть и готов теперь продавать какие-то артиллерийские снаряды советского времени Украине. Насколько вы считаете, вот здесь идет наращивание проблемы, возгорание этого конфликта, или все же ищут какие-то пути, чтобы не делать хоть здесь конфликта, хоть в этом регионе для России? Знаете, здесь сошлись объективные и субъективные факторы. Под субъективным фактором я имею в виду элементарную глупость руководства России. Объективные факторы, они понятны. Азербайджан окреп, победив в войне против Армении, восстановив, так сказать, международно признанные территории за собой. Я сейчас оставляю в стороне исторический аспект,
там, кто там жил, когда там жил, оставляю в стороне гуманитарные катастрофы обоих народов, и армянского, и азербайджанского. Ну, факт есть факт. Эта международно признанная территория была восстановлена силой в результате войны. Азербайджан чувствует себя очень уверенно. Алиев, будучи диктатором, он просто укрепился, в том числе и не только за счет этой победы, но и за счет того, что у него за спиной стоит Эрдоган, мощнейшая армия, которая исповедует принцип «один народ, два государства», то есть фактически армия Азербайджана – это, по сути дела, часть турецкой армии. Поэтому Алиев чувствует себя очень уверенно по отношению к Путину. Вот этот союз с Турцией просто гарантирует невозможность нападения российского на Азербайджан. Вот, поэтому изначально он нацелен на передел Кавказа, то есть в свою пользу. То есть Алиев претендует на то, чтобы вытеснить Россию с территории Кавказа. Но это в значительной степени, вот эта позиция Алиева, она не могла проявляться открыто и агрессивно до какого-то момента, потому что все-таки у Азербайджана с Россией очень прочные связи. То есть и большое количество денег, которые азербайджанская община, живущая в России, пересылает в Азербайджан, там все-таки несколько миллионов человек, и масса других взаимовыгодных торговых отношений, все это в какой-то степени привязывало Азербайджан к России и не позволяло Алиеву до поры до времени проявить вот открыто это свое желание вытеснить Россию с Кавказа. Но здесь сработал субъективный фактор, а именно патологическая имперская тупость российского руководства и прежде всего господина Путина. Потому что случайно сбитый самолет, а у меня никаких сомнений нет в том, что азербайджанский самолет над Грозным, в небе над Грозным был сбит случайно. Я уверен в том, что никакого сигнала, никакого приказа вот этому зенитчику, который был в Грозном, сбить азербайджанский самолет из Москвы не было. Это была случайность. Но реакция Путина была совершенно чудовищная. И вместо того, чтобы сделать очень простую, естественную вещь, а именно признать свою вину, извиниться, выплатить компенсации, провести какое-то расследование. Причем от Путина не требовалось, чтобы это расследование было абсолютно объективным. Я думаю, что азербайджанский диктатор Алиев вполне был бы удовлетворен, если бы ему, что называется, условно принесли голову какого-то обвиняемого. То есть, провели расследование, есть некий Иван Иванович Иванов, который за вот это вот случайно сбитый самолет обвинен по такой-то статье и там наказан. И если бы это все произошло достаточно оперативно, то у Алиева была бы возможность сохранить лицо и в целом не выступать вот так, как он выступает. Вместо этого начали преследование азербайджанцев в России. Двоих вообще убили при задержании. Совершенно непонятно зачем. Там преступники, они не преступники. 25 лет назад что-то там произошло, все это время молчали, теперь вот решили задержать, да еще и так, что двоих убили. Это, причем продолжаются, так сказать, гонения на представителей азербайджанского бизнеса. И в целом российские медиа просто переполнены агрессией в отношении Азербайджана. Азербайджан отвечает, Алиев это не какой-нибудь там голубок, с нежной голубой или розовой окраски. Нет, это диктатор, вполне себе полноценный диктатор, который отвечает со всей диктаторской жесткостью. И в результате отношения покатились под горку, и я думаю, что они докатятся до крайней точки. До той точки, когда Азербайджан будет просто помогать Украине оружием. Ну и хорошо. Я думаю, что в целом эта история очень позитивна для Украины. Я считаю, что это хорошее развитие событий.
Игорь Александрович, как вы воспринимаете на 4-й год полномасштабной войны все угрозы ядерные со стороны России, особенно в свете последних новостей, да, когда Медведев угрожал мертвой рукой, это система «Периметр», а также ответ Трампа, что якобы субмарины с ядерными боеголовками уже около границ России. Ну и Телеграф написал, издание, якобы есть тайная какая-то ядерная стратегия или план в Путина, который называется эскалация для деэскалации. И якобы мир не понимает, что он стоит гораздо ближе к использованию ядерного оружия, нежели на самом деле. Как вы воспринимаете ядерные угрозы Путина и как мир, как вы считаете, он как-то дальше боится этих ударов? Вы знаете, я по-прежнему считаю, что ядерная угроза Путина – это в основном понты, это ядерный шантаж. Я по-прежнему считаю, что Путин слишком дорожит собственной жизнью. Это единственное, что он ценит в мире, во всей планете. Это собственную жизнь. Я думаю, что вероятность того, что Путин нанесет ядерный удар, она очень близка к нулю. Ну, здесь еще надо иметь в виду, что для того, чтобы нанести такой удар, нужно как-то объяснить нескольким десяткам высококвалифицированных военнослужащих, потому что нет никакой ядерной кнопки, которую случайно, там, неудачно сев, Путин может нажать ягодицами. Да? То есть вот это сказки, они не соответствуют действительности. Это 12-е управление, так сказать, Министерства обороны России, в котором работают люди, которые в истории нашей страны, я имею в виду еще Советского Союза, были случаи, когда вот один из таких вот офицеров, он спасал мир от ядерной войны. Когда, значит, был компьютерный сбой, и все это было воспринято как ракета, которая летит со стороны Соединенных Штатов Америки. И вот один из офицеров принял решение не реагировать, потому что не исключал возможность компьютерного сбоя, что и оказалось правдой. Так что там тоже сказать, что вот это автоматически все работает, там есть защита от дурака, при этом дураком иногда может оказаться и президент страны. То есть такая вот защита существует, многоэшелонированная, и поэтому вероятность этого удара, она не очень велика. Но есть одна проблема. Вот в нынешней ситуации, когда... Ведь обратите внимание, значит, движение ядерных субмарин Трамп начал в ответ на слова Медведева. Вы понимаете, кто такой Медведев? Ну, все хорошо знают, что это пустое место, что это человек, который абсолютно лишен какого-то политического веса. И вот Трамп решил зачем-то отвечать Медведеву. Трамп решил зачем-то начать движение одной из важнейших частей, пожалуй, самая эффективная часть ядерной триады Соединенных Штатов Америки – это подводные лодки. И вот Трамп решил начать движение, так сказать, ядерного своего, так сказать, важнейшей части ядерной триады в ответ на слова пустого места. И вот в такой конфигурации вот действительно возможно, что называется, допрыгаться до апокалипсиса. И, конечно, ну, в общем, по большому счету для планеты Земля и для тех тараканов, которые выживут в результате ядерного апокалипсиса, в общем-то, безразлично, по какой причине человечество само себя уничтожит. Но вы знаете, как-то вот обидно будет уничтожить себя из-за слов пустышки Медведева. Вот. То есть, скажем так, сегодняшняя ситуация, она сделала нас несколько ближе к завершению человеческой цивилизации. И то, что причиной является перепалка Трампа с Медведевым, ну, это, знаете, как, если бы я был верующим человеком, я бы сказал, что у Господа, у Создателя очень хорошее чувство юмора. Игорь Александрович, Эстония, они начали заграждать, строить на реке Нарва с российским городом Ивангород сооружение фортификации, там блоки ставят, ну, по фотографиях и видео можно посмотреть, как они напрочь закрывают этот мост.
Как вы считаете, насколько серьезна ситуация? Ну и в свете этого тоже вспомнить можно, что страны Балтии, Финляндия, Польша, они вышли из, как и Украина, вышли из Оттавской конвенции, которая запрещала распространение, изготовление и использование противопехотных мин. Насколько серьезно есть угроза со стороны России и Беларуси к странам Балтии? Потому что мы знаем прекрасно, что осенью будут проводить учения, ну а учения российской армии это всегда, как знаем мы в Украине, это опасность. Я уже в наших, в том числе с вами, беседах как-то высказывал свое отношение к возможности российского нападения на какую-нибудь страну НАТО, в том числе на страны Балтии. Сомнение в том, что это произойдет, связано с тем, что у Путина нет запасной армии. То есть до тех пор, пока Путин завяз в Украине, Украина фактически своей спиной, своими жизнями защищает Европу от нападения. Вероятность того, что Путин откроет второй фронт, нападет на какую-то страну НАТО, не оставив за спиной воюющую с ним Украину, мне представляется крайне невысокой. То есть, что это должно быть? Это значит, что, поскольку мы знаем, а это мы знаем, что у Путина весь его военный потенциал сейчас задействован в Украине, то это означает, что Путин должен будет снять с фронта против Украины какую-то часть военнослужащих, какую-то часть оккупантов. Ну, это не будет какая-то там, это не будут там несколько сотен тысяч, но это будет там, я не знаю, там 100 тысяч или что-то в этом роде. То есть атаковать даже любую страну Балтии совсем незначительными силами – это бессмысленно. Значит, это будет какое-то отличное от нуля количество военнослужащих. Это означает серьезно ослабить украинский фронт. Это означает дать возможность Украине перейти в наступление. Это означает потерю стратегической инициативы и снижение вот этого наступательного порыва, который, безусловно, не приводит к каким-то успехам, но, тем не менее, мы видим, что российские оккупанты постоянно наползают, продавливают украинскую оборону. Это значит, процесс прекратится. Насколько это... Причем очевидно, что, конечно, если, там, например, 100 тысяч российских оккупантов вторгнутся в любую из стран Балтии, то, скорее всего, они, несмотря на все эти сооружения, несмотря на всю эту защиту, они, скорее всего, получат какой-то результат. То есть, наверное, смогут за какое-то время оккупировать целиком какую-нибудь одну страну Балтии. Скорее всего, это так. Какой будет результат? Результат будет открытие второго фронта. Результат будет, так сказать, я абсолютно уверен, все разговоры о том, что НАТО – это какой-то бумажный тигр, что НАТО не отреагирует. Нет, это не так. НАТО... Другой вопрос, что быстро не отреагирует. Мгновенно не будут переброшены там десятки, сотни тысяч натовских солдат, но ответный удар по России будет. И удар будет, скорее всего, достаточно серьезный. То есть Россия, будучи не в состоянии победить Украину, просто втянется в войну с НАТО полноценную. Я понимаю, что мы все, и вы, и я, очень невысоко оцениваем умственные способности Путина и его окружения. Но считать их полными дураками, я думаю, что это не так. Да, Путин очень сильно просчитался 24 февраля 2022 года. Он неправильно оценил Украину, он неправильно оценил вооруженные силы Украины, он неправильно оценил украинский народ. Это правда. Но то, что он сделал вот такую вот глупость, не означает, что он будет делать эти глупости каждый раз. Я сомневаюсь в том, что Путин нападет на какую-нибудь страну НАТО, в том числе страны Балтии или Польши. Ну, а теперь следующий ход моих мыслей – это то, что это совершенно не означает, что страны Балтии, Польша, Финляндия неправильно делают то, что пытаются предотвратить. Потому что, это вот я говорю, да? А что на самом деле происходит в голове Путина, не знает никто. А то, что эта голова безумна, мы знаем все. Поэтому
то, что сейчас страны Балтии, Польша, Финляндия, Швеция и другие страны, которые имеют историческое несчастье оказаться недалеко от России, они предпринимают меры обороны, меры, превентивные меры защиты. Это абсолютно объективно. Это абсолютно правильно, и я думаю, что это, в свою очередь, в какой-то степени является предотвращением вот этого нападения, потому что беззащитность – это лучший способ спровоцировать агрессора. Так что я надеюсь, что это тоже отвратит Путина от намерений добиться блицкрига где-нибудь в Европе. Игорь Александрович, как всегда, большое вам спасибо за этот разговор, спасибо, что нашли время, и спасибо за ваш анализ того, что сейчас происходит. Я очень надеюсь, что 8, как минимум, августа Трамп не выйдет и не скажет, ну, я даю еще 2-3 недели, а хотя бы будут какие-то действия, может быть, да, и вот той же Индии. Спасибо вам большое. Спасибо, берегите себя, до встречи. Нагадаю нашим глядачам, з нами був опозиційний журналіст Ігор Яковенко. Підпишіться на YouTube 24-го, в описі буде посилання на YouTube канал Ігоря Яковенка. Теж підписуйтесь, діліться нашою розмовою. Так працюють алгоритми YouTube, в такому випадку більше людей зможе переглянути нашу розмову. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в наступних ефірах.